Всем привет, с вами Андрей. Знакомился с альманахом от разработчика. Приятно познакомиться. Здравствуй, путешественник. Перед тобой книга, которая даст тебе множество советов, которые наверняка спасут твою жизнь. Этой книгой лучше всего пользоваться как справочником, а она, поскольку магическая, сама даст тебе знать, когда настало время прочитать определенную страницу. Если иконка книги мигает, она явно хочет рассказать тебе что-то новое. Некоторые страницы похоже, были вырваны из книги. Возможно, тебе удастся найти их в подземелье. Исследуй. Нестись на противников, сломя голову, почти всегда проигрышная тактика. Важно не торопиться и изучать своих противников и окружение. Так вы найдете лучший способ победы над ними. Изучить что-то не займет много времени, поэтому лучше всего взять в привычку изучать все, что вы увидите впервые. Вы можете изучить что-то, нажав на увеличительное стекло, а после на вещь, которую хотите изучить. Также вы можете изучить положительные и отрицательные эффекты, нажав на их иконки. Будь хитер и коварен. Достать противника врасплох очень просто, неожиданными атаками. Даже самые уворотливые не устоят перед такими. Всего лишь нужно атаковать их, когда ты вне поля их зрения, либо они только тебя увидели. Лучший способ расправиться, например, с призраками и змеями. Легче всего провернуть такой атак, когда противник зашел за тобой в дверь, развернись и ударь его. Опознавай предметы. Никогда не знаешь, каким окажется найденный тобой предмет. В каждом подземелье цвета зелий или символы на свитках различны. Если ты удачлив, найденная тобой экипировка может быть уже улучшена, либо зачарована. Но она может оказаться проклятой. Свитки опознания, улучшения и рассеивания проклятий снизит риск угодить в неприятности от использования подозрительного предмета. Ты можешь найти список уже опознанных тобой предметов в разделе «Предметы» этой книги. Береги запасы еды. Если ты нашел еду, было бы хорошо применить ее в подходящий момент. Отнесись к своему здоровью и голоду как к ресурсам, которыми нужно управлять вместо того, чтобы держать их на высшем уровне. Пока ты не голодаешь, твое здоровье постепенно восстанавливается. Однако этот эффект будет потрачен впустую, если ты уже полностью здоров. Если ты будешь принимать пищу осознанно, учитывая состояние здоровья, твоих запасов хватит надолго. Принятие поражения. К сожалению, приключения всегда сопряжены с немалым риском, и множество искателей приключений может найти здесь свою гибель. И хотя удача определенно играет свою роль во всем этом, самые опытные искатели приключений – это те, которые используют любую, даже самую незначительную уловку, чтобы увеличить свои шансы на выживание. Не отчаивайтесь, если вы постоянно погибаете. Ваши первые попытки вряд ли будут особо успешными, ведь эта игра не из легких. Сосредоточьтесь на изучении игры и улучшении своих навыков. Не настраивайтесь на быструю победу. Обыскивай каждый уголок. В подземелье полно как секретных комнат, так и ловушек, которые трудно заметить на первый взгляд. Обыск занимает время, но может принести свои плоды. Если вам кажется, что тут что-то есть. Ищите вдоль стен, если вам кажется, что тут обязательно должна быть дверь или просто на полу вокруг тебя. И если место похоже на ловушку. Для поиска в пространстве вокруг себя просто двора нажмите на кнопку с лупой. Если что-то там притаилось, оно обязательно станет видимым. Возможно, скрытые двери есть даже вблизи того места, где вы нашли настоящую страницу. Сила. Когда времени научиться использовать то или иное оружие или броню нет, приходится прибегать к грубой силе. Зелья силы и свитки улучшений – наиболее эффективные способы соответствовать требованиям к физической силе, присущим снаряжению высокого уровня. Конечно, важно стремиться получить лучшую экипировку
но не стоит пренебрегать вещами, которые можно использовать чуть ли не сразу. Чем сильнее ты углубляешься в подземелье, тем лучше предметы тебе понадобятся для того, чтобы дожить и просто выжить. Улучшение. Чем глубже вы в подземелье, тем важнее использовать улучшенные с помощью магии предметы высокого уровня. Оружие и броня более высокого уровня становятся сильнее от улучшения, но нужны силенки, чтобы быть в состоянии их использовать. Волшебные палочки, кольца и артефакты не требуют силы, однако они ограничены в использовании, либо помогают в бою опосредственно. Правильный выбор предметов для улучшения очень важен для того, чтобы выжить на ранних этапах, а также залог успеха в дальнейших частях подземелья. Грамотное мародерство. В некоторых комнатах можно найти сокровища подороже, но многие из таких комнат либо заперты, либо натыканы препятствиями, которые нужно преодолеть. Если какое-то препятствие не позволяет тебе продвигаться дальше, ищите решение проблемы поблизости. Как правило, неподалеку на том же уровне можно найти то, что нужно. Зелья силы и свитки улучшения – отличный показатель твоей зоркости. В каждом регионе подземелья спрятаны 2 зелья силы и 3 свитка улучшения, так что ищи вдоль и поперек. Данные о важных местах и неиспользованных ключах находятся в разделе «Заметки» этой книги. Век живи, век учись. Накапливаемый опыт поднимает ваш уровень, а в зависимости от уровня поднимается меткость, уклонение, а также очки талантов. Все это может иметь решающую роль в бою. Рекомендуем держать уровень, равный номеру этажа. Может показаться хорошей идеей пробежать все подземелье, минуя врагов и этажи, но это лишит вас как запасов, так и опыта. Данные вашего персонажа, включая его опыт, смотрите на статусной панели в углу игрового интерфейса. Нажмите на портрет своего героя, и все станет предельно ясно. Стой ровно. Исход боя зависит как от силы экипировки, так и от знания стратегии. Если не хотите, чтобы вас окружили, выбирайте правильное место. Самое лучшее – узкие тоннели, где враги смогут атаковать вас по одному. Более того, благодаря дверям и столбам будет достаточно легко совершить неожиданную атаку. Впрочем, не стоит забывать и об окружении. Высокая трава, вода и ловушки часто дают преимущество в бою. Не забывая о магии. Магия проходит сквозь любую броню, а увернуться от нее не так-то просто. Таким образом, найденные тобой палочки очень помогают в бою, и наоборот, магия соперника очень для тебя опасна. У магии есть и свои минусы. Количество зарядов палочки у тебя ограничено, но враги не смогут использовать свою магию на близком расстоянии. Когда натыкаешься на врага, который использует свою магию, лучше подумать над тем, как не дать ему возможность воспользоваться ей. Все, на этом все. Спасибо, всем пока.